еще здесь? Вы знали Хавана? Отец был с ним знаком. Он работал следователем в полиции. Отец уважал Хавана. А это много говорит. И поэтому вы здесь? В смысле, вот здесь? Нет. Я хотел еще раз поговорить с вами.
сохранил кассету с той ночи. Обычно я их стираю специальным размагничивателем, но в этом случае решил оставить почему-то, понимаете? Вот тут у нас прямая трансляция. Чтобы не попасть в камерный теннис, сидишь в дороге после каменного слона. А можно посмотреть саму запись? Да, конечно, можно. Я записывал в низком качестве. Тут 8 часов на этой пленке. С 9 вечера до 5 утра. Прямо как японский ужасный звонок. А это можно как-то перемотать? Мы теперь все умеем через Сергея, да? Можно вперед перемотать? Да, просто жмите на плей и на перемотку, пока не услышите скрежет. Так, по-моему, это уже когда вечеринка заканчивалась. Что случилось? А не надо отпускать, иначе кассету выплюнет. Эта штука пленку жует. Все Вы кассеты. имеете правда, что вам нужно посмотреть? Да, думаю, получится. Достала. Знаете, а все скульптуры, которые тут стоят, прямиком из трилогии «Трагедия в Флоренции». Круто. Впечатляет. Казалось. Бенни, неужели вы верите, что кто-то проник в дом и убил Карла? Вы за этим пришли? Ну, это вряд ли. Но если так, то кто следующий? Так, давайте кассету. Да. Ладно, вы что-нибудь накопали на... как его? Рэнсома? Да. Нет. Правда, адрес узнал. Да? Кино-стрит. Нет. Кино? Ага. Кино. Это неприятно звучит. Кино. Я... А на неделе будет дождь? Нет, стойте там, стоп, стоп. Так, а тут у нас следы. Вот я и хочу, чтобы они... Марта? Стоп. Что? Что? Марта, стойте там. Нет, Марта, стойте там, Марта. Нет, Я нет. не слышала. Вот так. Вы где-то? Простите. Ладно. Важно, придется вызвать тебя. Пусть изучат следы. Марта, стойте с этой стороны. Собаки отлично разбираются в людях. В этом я успел убедиться. Я... Они планируют огласить завещание часов 10, и вся семья скоро соберется. Никогда не была на чтении завещания. Ого. Думаете, это будет как шоу, но представьте пьесу в провинциальном театре о налоговой декларации. Ну так что же мы ищем? Ну, в общем, что-нибудь подозрительное, необычное. Как увидите, сразу узнаете. Чтоб мне провалиться. Что ж, с добрым утром, миссис Стронг. Вам не станет дурно в кабинете? А где ваша медицинская сумка? Я не знаю. Я здесь ее оставила. Всегда оставляю ее здесь. Наверное, забрали как улику. Я проверю. Черт. А как упала доска для игры в го? Хаббл изображал завещание. О чем вы думаете?
Помнишь, Лоренсон пропустил похороны, но к завещанию явился так. Ладно, все дают по-разному. Давай ты мне... То, что ты вообще тут оказался, стоило ли ехать? Вот о чем я тебя спрашиваю. Как ты себя быть хуже, он-то знает, как понимать. Что? Джейк просидел всю вечеринку в туалете. Вот где ты пропадал весь вечер, а? Что можно делать в туалете весь вечер? Почему? Ставить сирийским Гендерсоном. Передогадка. Правда, трудно. Либеральный принцип. Не понимаю, что все это значит. Что твой сын маленькая мразь? О, мой сын мразь. Мальчики. О, он был в туалете. Да, он был в туалете. Печально мастурбировал на фото мертвых оленей. Знаешь что, Ричард? Может быть, конечно, Генри. Пошли. Хочешь выйти? Идем вместе. Нет. Боже мой. Тихо. Джейкоб, мы все поняли намек. Ты был в туалете рядом с кабинетом Харлана, когда они скандалили с Крейсоном. Ты что-то слышал? Выкладывай. Я слышал только две вещи. Знаешь, это все ерунда. Ты думаешь, интересует мое завещание? Мое завещание? А потом были еще крики.